Остановились мы где-то недалеко от Ивановки. Отсюда такой кругозор открывается взору. Посмотрю, есть ли здесь крапива, чтобы можно было ее нарвать. Очень красивая природа, прямо можно часами стоять и смотреть. Посмотрите, я увеличила, там находится этот город Исмаилым, где я живу. Там тоже какая-то деревня. Здесь, по-моему, поле посадили колхозники, чтобы клевер, там вот эта вся травка, чтобы кормить животных. Крапивку, к сожалению, мы здесь не нашли. Пойду посмотрю в другом месте. I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human, and then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong. go.